Смертельно ранен. И Марису Десейну была, была команда, значит, А он говорит, как же я оставлю своего друга, и они направили свой горящий самолет на вражескую колонну и погибли вместе. Мы об этом узнали из, из учебника французского языка 7 класса. Поехали в покровку нашли родителей. И вот с тех пор у нас началась переписка. Вот председатель ассоциации Нормандии Неман Фетисов, это заслуженный летчик России, он был, вот на это время он был командиром Нормандии Неман. Сейчас она в Благовещенске существует. И вот с тех пор мы, вот каждый раз мы во всех этих слетах Нормандии Неман мы принимали участие. У нас в школе тоже проходил слет, там приезжали и Новосибирск, и Москва, и Омск, и Беларусь приезжала. И вот, вот, вот этот вот Федорин, вот, ему 92 года, вот здесь вот на фотографии. И он, это последний оставшийся из техников наших. И когда он пришел к нам в музей, он увидел своего командира Саважа. Он, вы представляете, сколько лет он у нас увидел своего командира своего, с которым он летал. Вы представляете? Вот последний слет был в Краматорске, в 2013 году yeah, мы правильно. туда ну, ездили. Вот, вот вот это. У вас э, тут будет только а то и. все об Украине. Чи, чи УПА будет. Все будет, все будет все. Значит, у нас вот здесь будет даже витраж, где будет в э, этом. Мы уже почти сделали, причем своими руками форсирование Днепра. Здесь и упа будет. Все. Вот история Украины с 19 или с 18-го столетия. Богдан Мельницкий все здесь будет. У нас. А то и музей. А то ему за... Давайте мы